Поступило сообщение в дежурную часть центрального райотдела милиции от жителя Кривого Рога о том, что он приехал в гости к своей матери и, войдя в адрес по месту жительства, обнаружил ее труп, а также труп сиделки. На место выехала следственная оперативная группа. Действительно был подтвержден факт причинения насильственной смерти двум гражданам. Осмотром места происшествия было установлено, что женщины, погибшие, имеют множественные колоторезанные ранения, предположительно ножевые, в области шеи, также грудной клетки. Значит, следственным отделом внесены ведомости в единый реестр досудебного расследования по пункту 1-6 части 2 статьи 115 Уголовного кодекса Украины о мышленном Проводится досудебное следствие, устанавливается э, перечень э, лиц, выдвинуты определенные версии, которые на данный момент проверяются. Э, мать заявителя проживала одна, достаточно в преклонном возрасте, ей было практически 90 лет. Э, сына, у нее два сына, и оба проживали за территорией Николаевской области, в других областях Украины. Э, в связи с этим э, они наняли сиделку для того, чтобы досматривала мать.